Что, друзья, очередной выезд на рыбалку. Вот уже приехал на водоем. Мой любимый Fisher X. Пойду обелечиваться. Так, все, обелетился. Пора идти. Народа немного. Погода кайф. Погода просто прекрасная. Вчера шел снег, был ветер вообще кошмарный. А сегодня просто тишина, гладь на воде. Ну что ж, будем считать, что это удача. Что ты натворил, паршивец? Будем пробовать сейчас ловить. Доброе утро. Так, ну что, снова на другом месте здесь, наверное. Доброе утро. Вот, ребята уже поймали. Так, белый пломб. 0,8 глава. О. Так, что у меня с фрикционом-то, ё-моё. Так, это уже интересней. Берет потихонечку. Так, что тут у нас? Ага, понял. Подзапутала немного. Так, что-то не то. Что-то не то. Вот это не то. Так, со дна была поклевка. Сброшу подальше. Ветер. Шнур примерзает, уже чувствую. Силикон я забыл дома.
шнур мерзнет. Ничего. Так, снова белого червя, или как это назвать? Пламп я их называю. Немножко другой формы я взял. Все-таки пробовать со дна, даже как-то поинтереснее. Так, поехали. Шнур замерз опять. Все замерзает. Еще и ветер. Что ж такое-то? Замерзает. Крючок надо поменьше взять. Это точно. Так, у меня же есть еще и воблеры. Новые некоторые. Где они у меня? Ага. Вот. Так. Так. Белый магот пошел. Если это можно так назвать. Крючок побольше. Крючок побольше поставлю я. Так, поставил такого зеленого червя. Есть на него поклевки, но, к сожалению, без результата. Сейчас попробуем вот в такой заводе. И берет со дна. Что интересно. Прям дожидаюсь, чтобы упало. И медленно-медленно. Поклевочки.
Ну и шнур замерз плюс ко всему. И вот даже остановки не помогает. Цепанула разок и отошла. Так, еще раз. Только шнур замерзший мой. И все. Так, попробуем дальше. На поклевке это даже интереснее уже. Так, руки замерзли, ноги нет, все нормально. Только руки и шнур. Что печалит. Я забыл силикон дома. Лежит он в зимней коробке. И у меня его с собой нет. Ну, ничего. Справляюсь с полосканием в воде. Но ветер стихает. Кстати, тоже радует. Так, в общем, поставила я белого. Опять вот этот пламп белый. Буду пробовать им. Шнур опять перемерз. Но ничего страшного. Поехали. Все-таки поклевки здесь есть. И это не может не радовать. Погода, конечно, такая. Закрыт сезон, как говорится. Народу никого. Вот я и раз, два, три, 4, 5, 6 человек. Красота. Это вам не лето. Так, ну вот приманка упала. Медленно веду. Так, ну в общем, ни черта у меня не клюет. Будем пробовать новые воблеры. Вот такой бананчик красивый. Ой. Поехали. О, как он красиво, а? Играет. Слушайте, это здорово. Пойдемте-ка туда. Покидаем. Народ расходится. Все замерзли. Я на самом деле уже тоже. А вот тебе и это замерзшие кольца. Вряд ли, конечно. У дна-то еле тащишь, еще и то капризничает. Как-то он, интересно, крутит, так крутится, если получается крутит плетенку, блин. Это не очень хорошо, конечно. Так, и он идет по поверхности вроде бы. Да нет, кстати, глубоко так ушел. Не по поверхности. Нормально он идет. Поехали. Видимо, сразу можно заглубить. Так, можно медленнее, я понял. Все, плетенка вся как перекрученная. Ну ладно. По пальцам непонятно, то ли уже совсем замерзли, то ли уже отогрелись. Я не пойму, это лед или что это? А это такой узел. Ёлки-моталки. Ну вот и все. Молодец я. Отлично. Ой, ладно, хоть не это. И не воблер не потерял.
Да может и хорошо, что я нашел это. Пошел перевязываться. Так, в общем, середина пути моей рыбалки, так сказать, ни одной поклевки, но зато я согрелся. Вот чай, печенюшки. Пришлось перевязываться и пошел, конечно же, выбрал перевязываться в тепле. В общем, обнаружил на шнуре узел, развязал его и, так сказать, перевязался полностью. Флюр, карабин, ну это и к лучшему, в принципе. Уже весь, блин. Уже не знаю, на что кидаться. Желтый молот. Так, все, замерзла опять. Так, поставил Tap Dancer, так называемый, донная, в большинстве случаев донный, как бы VIP получается, воблер. Будем пробовать. Никак не упадет. О, упал. Так, ну и ведет себя интересно, конечно. В общем, да, мне еще пробовать и пробовать. В общем, получается, он опускается на дно, и мне надо его как бы поддергивать. Вот, кстати, форель заиграла. Можно вот так. Просто как воблер, он тоже хорошо идет. Вроде 2,5 грамма, а прям отдает, чувствую прям в удилище. Наверное, вот так вот как-то более логичнее. Угу. Интересно. Да, вот, ага. Ну, спасибо. Я, кстати, в прошлый раз тоже там сидел, потом здесь все взял. Спасибо большое. Были же поклевки, а? Еще раз задоривает меня еще больше здесь остаться, блин. Ах, коза такая. Это рыба. Так, еще раз. Повтор. Вроде даю, да есть, а как-то, видимо, то ли правда спиннинг жестковат. В общем, надо ей отдавать, получается.
Ну, четко со дна. Прям до дна упала, долго ждал. Падает долго, там глубина большая, видать. Вот еще тонет, еще тонет. Тонет, вот утонула. Теперь поехали потихонечку. Да что ж такое, а? Вот прям тычочки. Все, больше нет. Выматываем. Ага, вот видно, стянуло. Наверное, что, слишком большая это, что ли? Приманка. Сейчас мы ее немножко усовершенствуем. Вот так вот. Поехали. Туда же. Это было недалеко. Падает. Еще берет прям, главное, в одном и том же месте, как будто стоит прям. Неужели? Ну, что гадать? Падает. Падает. И еще тонет. О, утонула. Поехали. Потихонечку. Тонет, еще тонет. Вон она где. Позади осталось. Так, ну. Надо пробовать, как говорится. Пошли туда. Все возможно в мире в этом. Да, так-то я, ребят, как-то весь день, получается, прокидал. То ли настроение не то ли шнур то, что мерзнет непривычно мне. Очень много пропущенных поклевок. Просто слитых. Обидно. Ну, что делать? Да уж, идущий с реки, как говорится. Это ж надо ни одной, вернее, поклевок масса только. Что-то я сегодня делал не так. Что делать? Ну, в общем, наверное, не привык, что замерзает шнур. Надо что-то с этим делать. Да, вообще вот так вот я думаю, иду, наверное. Хочется, конечно, винить что-то. Либо шнур там замерзший, либо что. В общем, какая-то причина в этом есть. И, наверное, я головой дойду, почему я сегодня без улова. Может, настроение было такое, что
Ехать, не ехать. Зима все-таки. Ну, в общем, такие размышления.